При простуде мать-мачеха может оказаться весьма полезной. Мать-мачеха относится к лекарственным растениям. Лечебные свойства ее листьев признаны официальной медициной. И среди растений, помогающих при кашле, мать-мачеха занимает одно из ведущих мест. В народной медицине используются цветки и листья растения. Цветки срывают ранней весной и лучше всего ранним утром в сухую солнечную погоду. Но основные полезные свойства мать-мачехи сконцентрированы в листьях, которые очень щедры на вещества, обладающие лечебными свойствами. Это слизистые вещества, горькие глюкозиды, а также эфирные масла, которые помогают организму бороться с плохими заболеваниями.